Я в очередную, я вам оставлял предложение. Я говорю, выйдите отсюда вот, пожалуйста. Вы поняли, да, вы? Конечно, а -а. я поняла. Он говорит, мне терять нечего, быстро давай. Я нажала на кнопку. Кассир тоже кричит, выйдите ему. Мы вызвали милицию. И он тогда начал палить. Он начал палить, высадил прямо Спасибо. вначале туда, а потом ну, когда... Туда, это в... Ну, О, он, он, же, он же, он мою, нет, а мою вас? голову же он видит. Но единственное то, что у меня голова у меня только макушка там Он беда, зашел без засол. Он, он засол без пистолета. А потом его я не знаю, откуда он его достал. Сумки у него в руках не было. Мне не видно из-за вот этого всего. У -у -у. Может быть, кассиру видела, из чего он достался, потому что она начала. Вы спрятались бед... под стол. Да, она начала. Он, этот, когда она начала кричать выйдите, и когда он стрельнул, она начала на него этот выйдите, и кинула в него телефон. Он тогда повернулся к ней и начал в нее стрелять. Рома Новский. Владимир, Владимир А, предложение какое? Предложение о том, чтобы, с ним, чтобы я с ним пошла в город. С пистолетом, чтобы напасть их, бухгалтера, кассира, чтобы потребовать у нее денег. А, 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 они меня, грубо говоря, послали, а кассирша меня кидалась с Именно в этот момент вы начали уже стрелять с пистолета, да? Сколько раз стреляли, помните? Не помню. То, что попали в женщину, знаете? Да нет. 2 февраля примерно 16.10 направлялся к своему автомобилю. В этот момент из банка, который расположен напротив нашего отделения, выбежала женщина, которая звала на помощь. Кричала о том, что в на банке находится вооруженный грабитель. Я бросился на помощь, начал удерживать грабителя путем блокировки двери, зажав все прибытие сотрудников частного охранного агентства. Зашли в банки и, соответственно, обезвредили преступника. Впоследствии преступник удерживался нами до момента прибытия наряда батальона, батальона, батальона по в милиции, которым впоследствии был передан. Впоследствии был доставлен в центральный радио города Николаева.